Началось все очень просто. Хотелось играть, не было инструмента. Родители аргументировали отказ покупки нового инструмента. Научишься, потом купим. И пришлось чего-то мастерить на кухне. Поскольку у нас в стране никаких специальных учебных заведений никогда не было, ни по гитаростроению, ни по ремонту, там, щипковых струнных инструментов, все приходилось идти на ощупь. вот хорошо работать с родным братом просто э, потому что мы просто говорим друг другу то что думаем обсуждения очень часто перерастают э, в какие-то там жаркие споры которые со стороны могут выглядеть скандалом но это у нас абсолютно нормальный э, рабочий процесс Я по образованию инженер-механик музыкой занимался всегда на любительском уровне. Скорее всего-то я и гитарным мастером стал, потому что а, лучше быть хорошим гитарным мастером, чем никаким музыкантом. Ну и момент истинной работы, это когда отдаешь гитару клиенту, музыканту, проходит какое-то время, ну как правило там месяц-два, потом два часа ночи звонок, спишь. А вот мы только что отработали концерт, большой. И тебе спасибо. then you just bring to